Смотрю сейчас Олимпийские игры. Только что выступала наша. Первое место там, что ли, пока ей дали. Да, вон наша Медведева. А я в это время готовлю мимозу. Вот все, камеру забываю брать, когда готовлю. Так что уже сейчас хватило ее. Ну, в общем, не знаю. Все наверняка знают, как делать мимозу. Я своим любимым способом в мультиварке отварила картошку и морковку. Первый слой у меня рыбная консерва, потом майонез, белок яйца, опять майонез, морковка, сейчас я порежу, потом опять слой небольшой майонеза, картошка, сверху, значит, желток просто размятый. Так что вот так слоеный салатик получается. Все, сейчас жду Сережу, скоро должен прийти Сережа, и мы будем кушать. Сейчас выключила уже камеру и вспомнила, что забыла сказать, что после морковки идет еще репчатый лук. Ну, а потом все то, что я сказала. На улице у нас, кстати, не тепло. Около минус 10 все время держится погода. Снег. Вот одно время, сейчас пару дней было довольно-таки тепло, около нуля. Сейчас опять минус 10. И до конца недели вот это обещает минус 10. Дети у бабушки с дедушкой звонят. Все у них хорошо, там занимаются, так что мы тут одни сейчас. В пятницу, наверное, поедем, сегодня среда. В пятницу будем их забирать вечером. Ну вот, мой салат готов. Жду Сережу. Вот такие вот цветные слои здесь. Фиолетовый — это, кстати, лук. Вот такой сиреневый. Всем привет! Сегодня у нас 23 февраля, пятница, и мы выходим, чтобы ехать за детьми. Кстати, скользко на улице, вот я чуть по льду пошла. Сейчас покажусь. Так, вот так я утеплилась, на улице минус 7. Все, поедем за детьми, заберем их. Вчера было, кстати, минус 15. Обещают до минус 25, но пока минус 7 вроде бы. Вот наша машина. Смотрите, солнышко, солнышко уже весеннее. Ну, по крайней мере, может, не весеннее, но это редкий гость у нас. Поэтому я очень радуюсь, когда солнце. Мороз и солнце, день чудесный, снежок. Сейчас время 10 часов, и мы... 21. Поехали домой, поехали домой. Кстати, на улице минус 21. Как 18? Вот уже минус 21 показывает. Вот Даня с Машей. Все, в общем, побыли. Накормили нас там, напоили. Мама. И домой отправили. Мама. Все, ладно, выключайте свет. Я пока даже в шапочке буду. Потом сниму шапку. Сейчас проезжаем в Серпухове. Вот такое вот здание. Ночью оно светится красиво. Это что такое? Торговый комплекс, да? Да. Все майские розы. И вот тут тоже красиво, да? Атак магазин. У нас в Москве таких не видела. The next day. Я в магазин с гранатой пойду. Нормально? Нормально. В общем, приехали мы к магазину. Маша уже вышла. Пойдут они посмотрят Маши новые брюки. К школе
И, может, Дане кроссовки вот в этот магазин они пойдут. Вот. А мы поедем на дачу. Вот тут кафе «Я Самарканд». Цветочная будка. А мы едем дальше, на дачу. Доехали мы почти до дачи. Кстати, сегодня солнышко такое отличное вообще. Погода отличная. Не так холодно на улице, сколько показывает. 10. Минус 10, ну, мы когда выходили, не сказать, что так холодно. Небо голубое. Вот трясется только все. Снег, дорога заснежена, вот это вот наша. Но, в принципе, ездить по ней можно спокойно. Сейчас посмотрим на речку. Сейчас будем проезжать речку, посмотрим, замерзла ли она. Ой, машина нам навстречу. Красиво, конечно, все. Вот речка. Да, смотри, вот там. А в центре, да, есть проталина. Но все равно подмерзла. Машина, кстати, ездит. И люди какие-то ходят. Там ходили, вон еще. Что там делает? Сидит? Бак сидит. Кабак. Смотри, на крышах снега не так уж и много, да? Ну, я смотрю на домах. Вот. Так, чуть-чуть. Тут угол большой, конечно, что он скатился. Даже грязно еще. Вот железная крыша. На крышах так, в принципе, снега мало. Вот, наверное, вот крыша, как у нас, только чуть-чуть лежит. Вот тоже, ну, чуть-чуть лежит. А да, конечно, на обочинах снег есть. Но все прочищено, в принципе, доехать можно. Вот топили, наверное, печку, смотри, часть снега есть, а часть нет. А это вон Вот топится крыша, и так. крыша, как у нас, смотри. Вот она, вся в снегу. Да, смотри, а вон топится. Вон, ну не вся, кстати, наверху, вон там чуть. Посмотрим сейчас, как почищена улица у нас в обществе. Кстати, отлично почищены дороги. Вот так вот укатан снег. Просто отлично. Смотрим сейчас, как в нашу сторону. Смотри, в нашу сторону почищено. В общем, тут можно жить. Все почищено, да. Смотри, доступность, столько снега и доступность есть, да. И, пожалуйста, отвози куда хочешь детей, все. Жить можно, я говорю. Раньше раз так не чистили. Одно время вообще не чищено. Сейчас, конечно, хорошо. Не зря же платим. И у нас снега до крыши. Но все равно это не так уж, наверное, и много. Подобраться не подберемся, конечно, к нашему участку. Ну, вот так. Сейчас открою окно и покажу.
Сосульки висят. Кстати, сейчас Сережа проверяет интернет, потому что вроде бы у нас тут поставили вышку Теле2, и действительно он говорит, что все летает. Вот у Маши карта Теле2, так что будет у нас, может, в этом году нормальный интернет. Посмотрим YouTube. Включился. Вот ролик, кстати, мой последний. Сразу пошел гонять. Да, все работает. Прикинь, ну. короче. Аллилуйя! Так что, Аллилуйя! да, вот так вот. Ну, в общем, вот такое солнышко. Заснежено все. На крыше снег, но вроде бы... Ну, там не зайдем, потому что там вот такие вот сугробы. Ну, по крайней мере, все нормально вроде здесь. На улице хорошо. Хорошо на улице, да? Не, ощущается вообще как будто, не знаю, ноль. Какая красивая у нас Я тебе говорю, сосна. гуляю, вообще не мерзну. Наверное, влажность такая. Да, вообще не холодно. Абсолютно. Я в своих старых сапогах, где не меха не осталось. Вообще не холодно. Ну, такая красота. Дорога почищена. Краска, да. А здесь вон сколько снега. Очень много. Кстати, эти, их нету, этих. Так, ну, пройдемся. Ну, солнце классно вообще. И ветра нету совсем. Погода просто чудесная. Да. Обалденная. Ну, такая красота. Снежок белый. Не то, что у нас в городе. Но собачки бегают. Блин. Ну-ка, что там? Смотри, это так расчищали, смотри, да? И туда прям это. Такой валик из снега. Вот, кстати, следы трактора, а может машины просто. Так. Птички поют, слышишь? Да. Да, шапка у нас, конечно, на крыше такая хорошая лежит. Чистить надо. А как? Да, даже больше, чем того. Да. Смотри, как я сделал, чтобы смотреть. Вот так вот. Не могу, когда солнце, глаза Я тоже не могу болят посмотреть. вообще. Вот так я смотрю. Да ужас. А? Ужас, я тоже не могу смотреть. Такое солнце слепит, надо было очки одевать Да. солнечные. Да, есть машина, хочешь туда? Да ладно уж. Да, сантиметров на 20 на крыше снега. А на той крыше, смотри, сколько тоже лежит. Да, на то еще больше. Смотри, даже рукам не холодно, слышь, Жень? Вот, представляешь? К снегу, кажется, он
Да, сейчас бы снегоуборщик. Полчаса и все. Да. Рядом. Слушай, а куда поликарбонат делся? Упал, наверное. Упал, лежит теперь под снегом. Как он мог упасть? Его кто-то украл, наверное. Чего не понимаю. Куда делся поликарбонат? Сетки не украли. Поликарбонат как кусок нужен. Какие сетки не украли? Сбужи просто машину. Вот тут у нас поликарбонат по низу должен идти. Но мне кажется, он упал. Потому что, помнишь, в прошлый раз тоже он отходил. Ты его задвигал обратно. Ну как он мог упасть? Он упал. Если он вот так вот вздулся, вот так, потом раз, снег падал, упал. Что за бред? Ты это слышишь? Капает. Ты слышишь шок? Да, слышишь? Что это? Ты ключи взял? Капает, наверное, А ключи от чего? от ворот. Взял? А зачем тебе? Ты в рот не откроешь Надо никогда. перелезть просто. Перелезть? Давай перелезу. Ну-ка, на, держи, я подавальчик возьму. Кстати, я забралась сюда. Знаешь, что это за звук? А. Аккуратненько сейчас. Штаны дошьешь мне. Угу. Новые купить надо будет сразу. Так, сейчас перелезем. Перелезем, перелезу. А я тоже хочу. А ты зачем? Не надо мне? Как ты перелезешь? Ё! Что? Я провалился. А ты помнишь, когда с Машей мы маленькой приехали? Тоже так же ходили. А что с нашей елкой? А что с ней? Только дай мне камеру. Я буду снимать. Она вся нагнулась. Писец. Полный. Глянь, как ее расколбасило. Ну что сделать? Ой, Да ладно, пофиг, я буду вытряхаться, короче. Я полный сапоги у снега. У меня же они у меня тут короткие. смотрите, там полик не упал. Сейчас посмотрю. Это ничего не капает. Пластик трещит. Это дом трещит. Да, он упал. Я так не сказала. Вот как снег лежит. Снег уж он покачали. Слушай, дом почему-то трещит, Жень, в чем дело? Сейчас да перестал трещать.
Тук-тук, кто в теремочке живет. Нет, я не пойду. Тише, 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 тише. Стена трещит, говорю. Так вообще как что-то капает. Не пойму ни хрена, что за херня. Пластик может быть. Да, потому что под дерево я слушаю ухом, нету никакого эха. Вот какие сугробища. Я полные штаны снега. Вот я вон тоже, смотри, какую дыру сделала тут. Ой. Что? Ой, пилухни. Понимаешь меня? Снимай. Чебурашка будет прыгать сейчас. Блин, старость не радость. Прикольно. Ну, у меня-то хотя бы вот так. Пластик, мне кажется, трещит. Нам тогда надо наличники менять, если мы хотим их сделать белыми. Вот посмотри, будет такой узкий наличник белый, такая большая серая поверхность. Вот ты представь себе. Наличники должны быть вот такие тогда, толстые. Молодцы. Вот нашли мы эту вышку, Да, она да. недалеко от нас. Она недалеко от нас, да. Молодца. Ну правильно сделали, не весь этот район нафигарили. Потому что, помнишь, мы туда ездили, там вообще нет интернета никакого. Да, да. Они сейчас и тут, и там все эти сообщества. Молодцы, они хорошо поставили. А те внизу, конечно, сейчас будут страдать. Нам нормально. А у нас нормально. Тем более мы поднимемся на второй этаж. Там вообще у нас будет шкалить, как шкалить 5 баллов. Да. Дети гуляют. Где? Ну, да, дети. Кстати, некоторые люди живут. Вон она вышка. Вот сюда домиков тоже покажу. Дороги, вот смотри, сюда чистят, да, трактор. Вот такая красота. Вот смотри, какой дом. Солнышко, благодать. А какие кусты-то? Прям как в сказке находишься. Красота. Вот смотри, тоже тут дом сделал, отделал. А у них тут пушкарки вообще писец. Вот она, вышка. Вон виднеется. Молодцы. Ой, как смотри, сколько тут снега. Сейчас развернемся. Все почищено, везде можно ездить, Да? никаких проблем. Вот тут вообще не было интернета, мы раньше ездили. Тут вообще ничего не было. Тут Ничего вообще не тут было. мертвая зона вообще. А теперь они Один сделали, опять. будет, Да. подцепили как раз тот район, у которых и конкурентов-то нету. Да, И нас плюс захватили. да. У нас меня показывает аж мегафон, но это совсем вот на пол.
Можно жить, имея снегу больше на участке. Вообще шикардос. То, что все вот эти дороги чистят. Да. И там. Только надо участок расчищать и все. Да. Сейчас посмотрим. Вот, H плюс. Аж не верится, что это конец мучениям. Там главное, чтобы вот эти вот товарищи не стали ломать эту вышку. Вот скажем, облучение, ля-тополя. Мы лысеем за нее. Может, они наоборот рады. Интернет наконец будет. Ты думаешь? Конечно, они наверняка спросили разрешение. В общем, звонили нам соседи наши, которые с участка, который просто, ну, там нет ни домов, ничего, соседний прям участок. И не могут они что-то зарегистрировать свой участок. У нас уже давно регистрация есть, все. Документы на землю, потому что не сходятся какие-то точки по GPS-навигатору. Раньше, как нам делали, я не знаю. Но они не сходятся по плану вот этой земельной комиссии, которая должна быть. И, в общем, теперь не знаю, нам то ли надо пересматривать, но, вернее, нам в любом случае надо пересматривать что-то. Но нам надо, чтобы у нас тоже оставались наши 12 соток. Что-то, в общем, неправильно все намерили. И вот надо будет этим заниматься. Будем смотреть, сколько там получается у нас, если брать по правильным точкам и где они. Забор стоит правильно у нас как бы, а точки в документах не те. В общем, будем разбираться. А если что, то надо судиться. А судиться, они уже судились с соседями другими, там все равно суд примет по документам, как бы, которые там в землю, ну, у них там в земельном этом кадастре. Поэтому, раз нам поставили неправильно точки, то надо их переделывать. Либо надо подавать документ в кадастр, чтобы они там переделали свой документ, но аннулировали это все. Ну, в общем. Она даже затопилась. Затопило? Да, затопило. Пошел. Антенна обычная у них, не триколор. Просто не спутниковая, обычная. Надо было, может, в гости к ним зайти. Обязательно пойдем где-то. А этих нету, видишь, даже на трубе снег лежит. Хоть сегодня не тищет вообще. Этих нет. Вот этот участок. Ну, почему они сюда-то не могут взять? Вон сколько места. Бери, что хочешь. Конечно. Так точки не совпадают по плану для них. Да, срать на эти точки вообще. Нет, он сказал, что точки не совпадают, но не могут. В России же мы все можем. Такое солнышко, да, уже весеннее, чувствуешь, да? Дело к весне. Блэк, несется. Ну, дурик. Ну, дурик. Скажи ему, что он дурик. Бежит за нами. Провожает. Вот дурище. Все он с этой, да, с собакой. С ними они вместе. Много они еще щенят наклепают. Какие еще наклепают много.
Вот я много вижу таких типа салатового такого постельного цвета, да, дома. Или вот такие розового постельного, видишь, такой вот еле-еле розовый. Серых почти вообще не вижу. Вот видишь, вот этот зелененький домик, да? Потому что это сделано, видишь, кашна именно. Ну, сайдинг, да. Сзади. Он распространен он такой. Люди тут ходят. Это погашный этот дом. Да, желтый и вот такой рябиновый цвет какой-то. Но я такой не хочу рябиновый. Да, видно, что мне нравится. А серый, получается, вот там только при въезде. И вот у него, ну, тут больше голубой. И это тоже такой чуть-чуть синевый. Больше серых. Вот видишь, опять желтые дома, просто под дерево. Белые дома. Надо придется покупать маленькую баночку, покрасить, смотреть. Дверь-то можно перекрасить. Пока не а дом- покрасишь, не поймешь, как он будет до весны не смотреться. Какая классная, да, дорожка прям такая. Вычищенная Сегодня прям. погода просто чудесная. Тепло на улице, вообще не холодно. Вот как так минус 10, да, и вообще не холодно. Я тебе говорю, что я последние дни гуляю, мне вообще не холодно. На улице минус Влажность, 15. наверное, потому что такая. А вот выходил, когда вот было 0, там, минус 5, я мерз. Смотри, какие следы. Это на снегоходах проехать. Потому что влажность другая. Влажность меняется, сразу другая температура. На снегоходах там такие следы наделали. Поля выгоняем. Да, с этой стороны что, речка замерзла, нет? Смотри, что там. Да, замерзла. Только там проталено. Что там проталено? Так, ну ладно. Чуть сказал, как, ну ладно. Ну, так, ну ладно, выключу все, потому что уже все. Покажу. Чуть-чуть бы его разбавить, да? Да не, надо вообще светло-серый, я считаю. Светло-серый нужен цвет. Тупить аж плюс машину. Вот здесь, наверное, тоже у них где-то у Теле2 стоит. Потому что здесь же вот... Они, наверное, просто тут стояло, а туда-то не хватало, понимаешь? Там у нас вообще не было сигнала, Теле2. Вообще не работало. А может быть, они сейчас тоже поставили, решили весь Может район этот. Может быть. Если уже там делают, так и тут, правильно? Ну, максимум почти порядок. Ну, значит, они здесь... Да, они, наверное, просто этот район сейчас взяли в обиход и везде понаставили. Молодцы. Что, они будут ехать одну вышку ставить только нам? Нет, наверное, они взяли какие-то опорные точки. Закрыли весь регион, да? Да. Я говорю, я на карте когда увидел, думаю, ё, фига себе. Походу праздник нам пришел. Все, поехали теперь. Перекусим что-нибудь. Вот красиво, да, так? Стоят в снегу. Кофейку взять сейчас и волку. Хот-дог. Хочешь? Не знаю, посмотрим. Очень красиво. Снег лежит. Красота. Ну вот это совсем другое дело. Солнышко, снежок. Красота. Большой морозец. Доехали мы домой. И идем.